Привет, девчонки! Добро пожаловать на мой канал! Сегодня я хочу снять еще одно видео, которое называется «Мои 5 must haves для глаз». Значит, в первый раз я такое видео увидела у девушки под ником Никоко8. Она призывала всех ютуб-блогеров снять похожее видео. Мне эта затея очень понравилась, и поэтому я решила тоже снять такое свое видео. Правда, мое видео будет немножечко отличаться от ее, потому что для себя Никоко уже определилась, а какие именно продукты являются ее мастхэвами. У меня, скажем, есть только тип продукта, какой-то конкретный продукт я еще ищу в некоторых категориях. Надеюсь, я скоро их найду. Если вы сможете мне что-нибудь посоветовать, я буду очень-очень рада. Мне всегда приятно, когда мне пишут комментарии, что-то советуют, что-то вот, скажем, мне так помогают. Так что буду-буду очень ждать. Давайте начнем, приступим, потому что за окном уже темнеет, освещение не очень хорошее. Быстренько пройдемся по этим пяти пунктам. Значит, для меня первый must-have – это хорошая двухфазовая смывка для макияжа с глаз. Значит, для меня сейчас я уже нашла свою идеальную смывку для макияжа. Возможно, я буду покупать какие-то другие экспериментировать. Но, по крайней мере, вот эта вот смывка, которую я вам уже показывала от Буржуа, которая называется Express Eye Makeup Remover. Написано на ней, что она идеальная для водостойкого макияжа. Она мне очень нравится, я ее абсолютно точно буду себе покупать, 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 покупать. Потому что это, во-первых, что мне не нравится в других смывках для макияжа, иногда, когда если они плохо снимают макияж, приходится вот этим вот ватным тампончиком вот так вот водить, водить вокруг глаз, чтобы макияж снять. Это раздражает мою кожу вокруг глаз, а этот с этой смывкой мне достаточно просто ее ну вот, пропитать ватный тампон, положить на глаз, подержать там какое-то количество времени, вот так вот снять, но ну, может еще немножечко там буквально что-то подчистить и все макияжа на глазах как не бывало если эта смывка попадает мне в глаза она мне глаза не щиплет, мне это тоже очень нравится, в общем мой абсолютный must have всем советую значит, второй must have для глаз, который я считаю должен быть must -have у каждой девушки, это хороший крем вокруг глаз значит, сейчас я пользуюсь вот таким вот кремом от Clinique Называется он All About Eyes. Думаю, все вы с этим кремом знакомы. Что этот крем обещает? Он обещает, что будет увлажнять кожу, что будет снимать вот эти черные круги под глазами и что будут сниматься опухлости. У меня он черные круги под глазами не снимает. Опухлости а у меня прошли, но я считаю, что это результат того, что я начала каждый вечер делать, вот когда наношу крем-массаж вокруг глаз, а не результат от крема хорошо увлажняет. Значит, почему я считаю, что у каждой девушки должен быть вот крем вокруг глаз, независимо от возраста? Потому что кожа вокруг глаз, она очень тоненькая, она очень нежная. И чтобы она не старела раньше времени, ее надо очень хорошо увлажнять. Про крем я вам рассказала, переходим к следующему пункту. Следующий пункт для меня это хороший карандаш для глаз черного и коричневого цвета. Так как я такая, у меня волосы шоколадного цвета, несмотря на то, что на, ви, на видео они выглядят почему-то рыжими, они у меня шоколадного цвета, вот, поэтому мне нужен и коричневый, и черный карандашик, черный для более каких-то таких вечерних, вечерних макияжей, и что мне очень нравится, чтобы было в карандаше, это чтобы была вот такая вот пимпочка на карандаше, потому что этой пимпочкой я очень люблю растушевывать линию, когда я... Подвожу глаза и выходит очень плавно и красиво. Очень важно для меня, чтобы карандаш был водостойкий, потому что я люблю подводить э, вот эту вот как бы внутреннюю линию по росту ресниц внизу, чтобы он не смывался, чтобы он держался на глазах. Сейчас я э, черный карандаш. Это у меня, это у меня карандаш от клиник. Называется он э, Quick Liner for Eyes в оттенке 07 Really Black. Могу вам посоветовать, у меня он очень хорошо держится, не такой он уже и дорогой, то есть как бы это и люксовая косметика, но он не слишком дорогой, снова же есть вот эта вот штучка. Этому карандашу у меня уже год, пользуюсь я ним очень часто, и я не знаю, или вам видно, вот видите, сколько его еще осталось, вот, вот до сюда. То есть мне его еще очень-ненадолго хватит. И коричневый карандаш такой, э, у меня сейчас от такой вот от Ava, Color Trend в оттенке. Браун, просто Браун, нету никакого номера. Значит, что мне нравится в этом карандаше, он очень стойкий, он очень хорошо держится на водяной линии. Но я бы не советовала вам покупать этот карандаш, хотя он и дешевый сверху, когда вы подводите глаза, он такой жирненький и он абсолютно не держится почему-то. И вот, когда я его подвожу внизу в середине глаза, то так, вот я его чувствую. Знаете, вот я чувствую, что у меня там что-то нанесено. Поэтому я бы вам его не совсем советовала. Я еще вот ищу какой-то идеальный карандаш. Может, можете мне что-то посоветовать. Возможно, куплю себе такой коричневый от клиник. Не знаю, подумаю. Потом следующий мой must have это хорошая тушь для ресниц. Значит, у всех, у кого, как у меня, короткие жиденькие ресницы, хочется, чтобы все-таки как-то выделить глаза, чтобы реснички у нас были вот такие вот распахнутые, открытые. Значит, я для себя нашла уже одну очень хорошую тушь, которую я вам показывала в моих пустых баночках, но сейчас я нашла для себя что-то даже получше. Это вот такая вот М -м -м, маскара тушь от Maybelline Falses Volume Express. Значит, чем она мне нравится? Она у меня, правда, завивает реснички. Какие бы туши вот с этим как сказать, с эффектом завивания ресниц я бы не пробовала раньше, они не завивали мне ресницы, а это завивает, поэтому она мне нравится очень сильно, я ее буду покупать, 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 покупать. Я просто сделала вывод для себя, что я буду покупать эту тушь водостойкую, эту синенькую, которую я показывала в предыдущем видео, я буду покупать не водостойкую на каждый день. Вот. И последний мой must-have must для глаз, и я считаю, что об этом должны задуматься все девушки, это это не косметическое средство, но это что-то очень важное. Это солнечные очки. У меня такие вот очки от Максмара. Э, Могу даже вам одеть, посмотрите, как я в них выгляжу. Мне нравится, чтобы очки были большие. Я живу в очень солнечной стране. У нас Солнце светит даже зимой очень ярко. Если ты выйдешь на улицу без солнечных очков, то ты будешь, э, ты будешь похож на китайца, будешь постоянно делать дакот. И естественно, что от этого будут образовываться морщинки, будет стареть кожа, потому что вот это вот солнце светит тебе прямо в глаза. Поэтому я считаю, все девушки должны задуматься над тем, чтобы даже если это зима, но ярко светит солнце, все-таки носить солнечные очки, чтобы не щуриться и этим самым не провоцировать появление каких-то мимических морщинок. Значит, я считаю, что очки все-таки, пусть они будут одни, но пусть они будут дорогие, хорошие, с хорошим стеклом. Вот, единственное, что вам не советую покупать, вот видите, как у меня вот тут, тут были камушки. Не советую вам покупать очки с камушками, потому что они у меня повыпадали очкам всего год, очки были дорогие. А что с этим делать, я не знаю, так как камушки выпали. Носить мне их больше не хочется. Вот такие вот у меня 5 мастхевов. А какие у вас 5 must пожалуйста, сделайте мне видео-ответ, либо прокомментируйте, что у вас есть такое видео. Я обязательно быстренько побегу на ваш канал его смотреть. Хочу сказать огромное спасибо всем тем, кто подписался на мой канал, всем тем, кто написал мне комментарии, личные сообщения, кто меня поддерживает. Мне очень-очень-очень приятно, мне очень важно ваше мнение, поэтому ставьте ваши пальчики вверх и вниз, чтобы я знала, понравилось вам или не понравилось. Комментируйте, пожалуйста, мои видео. Я всегда так жду, если там какие-то комментарии или нету. Большое спасибо за внимание. Надеюсь, вам не было со мной очень скучно. Пока-пока. Целую.